выберете уже непосредственно 3 победителей по первым местам. Так, я прошу всех заглушить мотоциклы, участвовать, да, потому что вы сейчас начнете отвечать, там, знаем. Давай, зонг, давай, зонг, мочи. Я понял. Ну, да, может быть, это будет приз зрительских симпатий. Так, поехали. Давай, заводи свою эту штуку. Все, мы услышали. Я думаю, если ты еще раз это сделаешь, она у тебя просто отпадет. Нет, уже проверено. Нет, там все крепко, да, там пластилин, жвачки, все как положено. Все, я вижу, там проволочка надежная, все нормально. Так, Кава, что тут у нас? Давай. Ну, наши говорят, вогнам стоят. Аплодисменты, но я бы посмотрел колечки. Аплодисменты. Так, у нас тут 1100. А ну подожди, тихонечко. Все, нормально, местные комары офигели. Аплодисменты. Так, хорошо, ну-ка давай. Заводится хорошо, но долго. Давай. Может подсосать? Да? А вы думали, 1100 Сибир. Давай. Так, все, я все понял, спасибо. Всем аплодисменты. Отлично. Так, я выбираю. Понятно, конечно, я оставляю вот эту себе, оставляю Яву. Не, давайте по-честному. Я честно провел в полуфинал. Так, давайте проголосуем, потому что я сомневаюсь. На этом Сибири снят глушитель. Он так не ездит. Ты что, он у тебя отпал? Снял. Хорошо. Не, мы просто, у нас-то самый громкий выхлоп. Так, давайте, чтобы был финал. Мы берем вот эту Каву или вот этот Сибир. За Каву голосуем. За Сибир голосуем. Спасибо. Демократия — великая вещь. Мы оставляем Сибир, дружище. Извини, все было по-честному. Аплодисменты. Горбачев, подари ему литр масла. Ему понадобится. Так, ну давайте. Сейчас финал. 1-е, 2-е, 3-е место. Каждый по очереди. Давай, заводи свою пукалку. У тебя хорошо бурчит, кстати. Мне нравится. Заводится. Давай еще раз. Подождите, чекай.
чек, я вас попрошу. Давай, заводи. Последний участник. Есть! Не, все. Не, ребят, я дал 4 им, да, ну можно потом вне конкурса, если время, ребят. Не, друже, я дал, и мы объявляли этот конкурс. Что это, втык? Это втык? Это 1,8, да, это Эночка. Ну, пошел, у вас 2 литра почти, ребята, ну, не, потом погазуем, хорошо, извини, времени нету. Хороший мотоцикл, звук будет хороший, я уверен. Так, голосуем. Итак, Сиби, 1100, аплодисменты ему. Так, Ява. Аплодисменты. Ну и чтобы уже сохранить, как говорится, паритет и все было по-честному, аплодисменты тоже Сибиру ему. Первое место Ява, второе Сибирь 1600, тренер Сибирь. Димон. У нас тут вне конкурса опоздавшие на чемпирах. Вы знаете, чем чемпира отличаются от тех? Мухи сзади разбиваются, не спереди. Давай, это 1,8 ВКХ. Это чемпир. Давай. Все, Димон, вручи всем призы, я пока объявлю. Всем аплодисменты, ребята, спасибо за участие. Ничего мы не участвуем. Аплодисменты нашим участникам еще раз!